Зорко одно лишь сердце. Самого главного глазами не увидишь, потому что главное не имеет формы. Любовь не увидишь, верность не увидишь, искренность не увидишь, только почувствуешь. Люди доверяют глазам. Видят красоту — верят. Видят успех — восхищаются. Видят улыбку — думают, что счастье. Но глаза обманывают. Они видят поверхность, маску, образ, декорацию. А главное — внутри, там, где глаза не достают. Только сердце видит настоящее. Оно чувствует правду. Без слов, без доказательств. Просто знает, искренний человек или нет. Настоящее чувство или игра. Правда или ложь. Сердце не обманешь, глаза — можно. Зорко одно лишь сердце. Самого главного глазами не увидишь, потому что главное невидимо. Любовь, доверие, душа — все это внутри, и видит только сердце. Пишу книгу в Телеграм «Как я пришел к этой ясности через боль и ошибки». Подписывайся, иначе мы можем больше никогда не увидеться.